І до речі, продовжуючи тему батьків і дітей. Нагадаю вам, що у нас вже триває проект Я це зможу до ми пропонуємо вам виробляти нові хороші звички. І ось цей тиждень проекту Я це зможу починався з сюжета про те, чи варто батькам говорити про безпечний секс зі своїми дітьми. Підлітки, як відомо, не дуже хочуть про це говорити з батьками. Батьки бідні самі не знають, як про це правильно говорити. Залишають все ну нехай буде так, як буде. Так ось як правильно говорити з дітьми про секс, про безпечний секс знає точно не Тивного розвитку ведучий психолог проєкту телеканалу СТБ дорогами вбиваємо дітей Вікторія Любаревич Торхова. Я вже до, до вас біжу. Коди говорять з дітьми на сексі, главное не показувати, що знаєш менше, ніж вони. Все так Антон, Виктория, ну вот скажите, у нас, правда, с детьми, батькам, вот кто говорит просто так. Если, еще так, то с какого века, чтобы не травмувати, чтобы они больше не рассказали. Ну, чтобы не травмировать, то, конечно, лучше говорить, чем раньше. Я говорю, начинайте с двух лет, потому что это тот возраст, когда дети начинают разговаривать. А я про капусту и про лалак русского Ни да, в коем это, случае. Как? Все должно быть по-честному. Что мама с папой любили друг друга. Так. Да, и потом ну, из-за этой любви у нас родился ты. А потом, когда ребенок растет, мы потихонечку расширяем детали. Правильно? То есть потихоньку рассказываем ему все, что интересует. На сегодняшний день есть столько книг для детей от самых маленьких до постарше, когда они уже со всеми медицинскими подробностями. Поэтому, чем раньше с детьми об этом говорим, тем тобто... для них это не является шоком. То есть век у 2 абсолютно придатный. Век уже для того, чтобы это вот так подавать, дамажило где в игровой форме, поступово, но лишь правду, никаких мифов про капусту. Нет, ни в коем случае. Никаких мифов про капусту, потому что они потом и не понимают, откуда у них появляются дети, когда их инстинкты просыпаются. Ух ты, я Ось. думал только если с капустой. Ладно, хорошо. На самом-то деле, для того, чтобы этот разговор не вызывал неловкости у обеих сторон, мне кажется, должны быть такие достаточно доверительные отношения. Изначально их нужно построить. Я прав? Совершенно верно. Потому что если доверительное отношение, то ребенок, он не все равно не придет и не скажет, ой, мам, ты знаешь, я тут решил заняться сексом, что делать? Этого не будет. Но ребенок должен чувствовать себя комфортно, если он в чем-то сомневается, или он думает, что он уже попал в беду, что у него не будет проблем прийти к родителям и сказать, слушай, у меня кажется проблема, можешь помочь, или расскажи, что делать. Давай вместе сходим в крачу, і це должно бути нормой. То ти правильно розумію, що сексуальне виховання це навіть не розмови про те, що і як потрібно робити, а це швидше застереження, що може бути, от які небезпеки можуть бути Именно. наслідки ран... ранньої вагітності, можливо, якихось вироб і такого іншого. Тобто на цьому повинно базуватися взагалі от саме виховання. Так, тому що ребенок подрастает, а потім в один прекрасний день йому прийти і сказати, ты ти знаєш, краще не займатися сексом до 18 лет, тому що ти мальчик, э, тебе там грозит э, уголовне ответственность. особенно если девочка твоего же возраста до 18 лет. А если ты девочка, то тебе грозят очень много разных болезней. От ВИЧ до вирус папиллом человек, который там 30% нет, от ладно, случаев вызывает рак матки. Ребенок химатки. потом лет до 40 будет бояться этой И страшной, этого бывает. страшного И И это зависит от того, как родители подают эту информацию. Если говорят, о боже, только не это, а только не вздумай Мальчик заниматься этим. Конечно, можно закрыть. Скажи, но вот видите, сейчас в интернете стильки в разных сайтах, о, стильки да. разной информации. Ну, Я бы ты пояснить, что не варто девы я от обмажет и ведь все, вот это вообще реально сказать, что там в интернете ты не лазь и не смотри, это нереально. А да? особенно ты... вот этот, вот этот, да, и да, вот этот да, сайт. Да. А вот когда на этот сайт зайдешь, то пожалуйста обратись ко мне, мы все обсудим, да, вместе посмотрим. На самом деле, про вместе посмотрим, это не такая уж и плохая идея, потому что Серьезно? родитель может выбрать более-менее безопасный контент. А потом показать ребенку, как он это смотрит и как он фильтрует информацию, потому что сказать ребенку, знаешь, ты когда увидишь, там, подумает, вот, невозможно, не можно приказать ребенку что думать, uh -huh. а показать на собственном примере, чему верить, чему не верить. И как перепроверять информацию, это стоит того. Хорошо, если у родителей есть знакомые врачи, друзья, с которыми они могут э, откровенно при детях об этом поговорить для того, чтобы обсудить риски. Вообще информация о детьми хорошо усваивается косвенно. Потому что если посадить ребенка перед собой, слушай, сегодня ты послушай, это будет лекция. А так, дети любят подслуховывать и проще говорят батьки, хотя у нас, я правила тихо тихо то дети про не говорим. Это неправильно? Нет, неправильно, конечно. И подслушивать тоже нет необходимости. Хорошо привлекать детей во всю свою взрослую жизнь. То есть, если компании, то они общие, начиная с маленьких лет. Один общий стол, застолье, разговоры общие. Они а так, так все дети, уходите, а мы сейчас поговорим. Да. А в вашем опыте психолога была какая-нибудь ситуация? Вот пример неправильный подхода к сексуальному образованию детей вагоны маленькая тележка и сам а яркий я не знаю, какой ну, может, напоследок там, Но... лучше смешной <свеч> <свеч> к сожалению смешных очень мало э и очень многом по крайней мере то что у меня сразу в памяти рождается это трагичный достаточно случай потому что тогда когда родители не говорят с детьми о сексе особенно с девочками то очень часто случаются э такие Плохі історії, какі знасілування, uh -huh. або да, ранній секс, который приводить к а, очень тяжовим душевним травмам, психологічні потом... травми да. на все життя. І так інше. Ну якщо підсумовувати, напевно, можна взагалі одним реченням. Батьки довіряйте своїм дітям, розмовляйте з ними на рівні, як і з дорослими. По перше вони це оцінять і показуйте своїм прикладом, що любити можна, і це можна робити абсолютно безпечно. Вікторія Люберевич Торхова, наша гостя, психолог та ведучий психолог проекту на тебе. Дорогами буваємо наших дітей. Дякую за візит за розговор. будем надіяться ми кому-то помогли. пришли со мной.